Так, ну вот, двигатель мотоцикла Минск 3.112. Разобрал, снял цилиндр, поршень. Коленвал, значит. Шатун вверх-вниз. Ход вообще очень минимальный, его даже не чувствуется. Ну, наверное, тепловой зазор. А вот влево-вправо он двигается. И вот примерно вот настолько. Нормально ли на этот ход? И если еще его взять вот так вот, то он внутри немного двигается. Вот. Такого хода тоже нету особо. И вверх-вниз тоже не ходит.